Сегодня среди школьников и студентов автомеханического техникума состоялся турнир по полевой стрельбе из пневматического оружия на призы полковника Алексея Захарченко. Он лично присутствовал на турнире. Участники соревнований боролись за первый переходящий кубок. Исход состязаний получился интригующим. Юлия Афанасьева расскажет подробности. Компьютерные игры остались дома. Мальчишки и девчонки из реального оружия стреляют в мишени. Винтовки в их руках пневматические, но все правила техники безопасности соблюдены. Тут и дистанция, как положено, 10 метров и 4 участника за столом. Первый раз я стреляла с открытого прицела, поэтому отдача была большая. Страшно было. А потом, в общем, ну хорошо стало. Мы Надеемся выиграть. но девчонки чуть опережают нас даже. Ну, думаем, сейчас на последнем рубеже мы выиграем и займем первое место. Сегодняшний турнир по пулевой стрельбе посвящен нашему земляку Алексею Петровичу Захарченко. В свое время он был в стрелковом полку, служил в воздушно-десантных войсках и с оружием знаком не понаслышке. Это неожиданно. Меня так пригласили просто на соревнования. А здесь, оказывается, в честь меня. Чем я так заслужил? Хотя могу сказать, что. Из десантников края э, истинных десантников было два человека. Это вот Алексей Петрович Захарченко и Алексей Иванович Лебедь. К удивлению мальчишек на пьедестале оказались девчонки. Они больше, чем на 100 очков, обогнали своих соперников и забрали кубок. Кстати, турнир по пулевой стрельбе состоялся на новом месте. При поддержке администрации это помещение на лыжной базе обрело новую жизнь. Теперь в Сосновоборске появился свой городской тир для всех желающих. В планах также набор и детских групп. Планируем работу с детьми проводить на бесплатной основе. Но вы сами понимаете, существование этого тира все на бесплатной основе мы не можем проводить. Это будет, конечно, там на платной основе, потому что тут требуются расходы на оружие, на боеприпасы, на мишени сами. Вот. Поэтому мы ждем наших горожан. все приглашаем всех желающих. Как только в городском тире решатся все организационные вопросы и появятся дополнительные мишени, прийти сюда сможет уже любой желающий. Юлия Фанасьева, Леонид со Сосновоборск. Наши новости.